Храпите по ночам, не даете покоя своим близким и родным, и самим тоже это уже надоело? Я вам сейчас расскажу супер эффективный способ в домашних условиях. За одну ночь никакого храпа больше у вас не останется. Я вам это гарантирую, поэтому обязательно сохраняйте это видео, поделитесь с друзьями и поставьте лайк. И не забудьте еще на меня подписаться. Берете вот такую тряпочку и складываете ее вот так вот в 4 слоя. Затем берете настойку мяты перечной и нужно 10 капелек вот так вот на эту тряпочку накапать. И оставляете вот эту тряпочку рядом со своей подушечкой. Спать будете просто как младенец. Я всегда делюсь с вами только самыми классными и самыми лучшими лайфхаками. Пожалуйста, не забудь подписаться, отправить это видео другу. Вдруг он тоже храпит и не знает, как с этим побороться.